Партнеры нашего канала — группа «Сделай сам» и группа «Типично ради любителей». Подписывайтесь, ссылки в описании. Всем привет, с вами Альберт, и перед началом данного видео я хотел бы показать свое приобретение для канала. Это цифровой диктофон Philips. Сейчас на мне зацеплена петличка, но она никуда не подключена. Пишу на микрофон камеры. Помните, какой, наверное, у меня звук фиговый на канале. Так, давайте покажу, что в комплекте с данным диктофоном. Сразу говорю, обзор не буду делать. Сам диктофон. Так, сейчас, наверное, его сразу и запустим. Вот провод от моего микрофона. Включаем. Включаем диктофон. Он включился. Нажимаем запись. Все, запись пошла на микрофончик. Отложим в сторону. Можно пока посмотреть, что в коробочке. В комплекте у меня было так. Микрофон Genius. Mic 001, петличка. Наушник один. И с микрофоном. Далее в самой коробочке инструкции, ну и, соответственно, сам кабель. Так вот диктофон выглядит. Вот так вот. Наверное, надеюсь, слышно хорошо. Ну а теперь давайте приступим к основному видео. Сегодня в видео я вам хотел бы рассказать про систему пожаротушения в умном доме и сделать обзор на GSM сигнализацию Sava Auto. Итак, давайте же приступим к системе пожаротушения умного дома. Датчиком пожаротушения будет являться датчик дыма. Сейчас я вам его покажу. Такой вот обычный датчик дыма. Открою сейчас я его. Такой вот датчик дыма. Так, номер его IP 21245. Так, условно нарисуем схему. Пока без подставки. Так, зафиксировать не могу. Так, что к чему у нас идет? У нас есть датчик. Так. Далее у нас идет датчик к некому устройству, с которым он общается. Обменивается данными. Это контроллер. Контроллер. Так. Далее. Этот контроллер, в свою очередь, цепляется к сирене пожаротушения. Такая вот у нас сирена пожаротушения. И отправляет сигналы на нее. Так. Далее этот же контроллер будет цепляться к GSM сигнализации. Также, чтобы потушить пожар, у меня будут установлены помпы. Такая вот 24-вольтовая помпа, так как это только макет дома. Вот опять же таки этот контроллер будет управлять данной помпой. Задумавшись над этим вопросом, я собрал очень простую схему, состоящую всего лишь из пары деталей. Сейчас я вам покажу.
За основу я взял транзистор Tesla Q612. Такой вот транзисторик и реле. И вот что у меня получилось. Упаковал все в красивую коробочку. В данной коробочке стоит транзистор, реле. Выходы реле замыкает вот этот вот клеммник, вот этот вот. Сюда поступает питание, плюс-минус 24 вольта. Эти провода уходят на датчик. Так, как же все это устроено? Условно, давайте нарисуем транзистор. Такой вот у нас транзистор. Тут эмиттер, тут база. Так, это коллектор. Итак, как же у меня все подключено? База подключена на извещатель. Извещатель дыма. Так, к коллектору подходит плюс питание. Далее извещатель еще подключен к плюсу питания. С эмиттера выходит управление на реле. Тут у меня стоит реле обычное. И идет все это на минус. Тут 24 вольта. Реле, в свою очередь, коммутирует контакты управляющие. Тут уже нагрузка. Вот такая вот простенькая схемка. Давайте я вам приближу. Итак, тут подключаются различные нагрузочные устройства, двигатели. В принципе, очень простенькая схема. Давайте я вам расскажу, как она должна работать. При срабатывании извещателя открывается транзистор, срабатывает реле. Реле коммутирует сигнализацию, и также реле коммутирует сирену и насос. Итак, давайте я покажу, как это все работает на практике. Соберу быстренько схему, все соединю, и я вернусь. Итак, собрал всю схему. Вот мое устройство, извещатель, датчик дыма и помпа. Сейчас подключаю на 12 вольт, так как помпа очень мощная. Она очень сильно бьет напором, так что полное напряжение только подам. Так, ну смысла задымлять сейчас комнату нету, так как у датчика есть тестовая кнопка. При нажатии ее должна сработать сирена и заработать помпа. Так, вот так вот. Нажимаем на кнопку и держим. Сейчас сработает сирена. Сработала сирена. Включилась помпа. Такая вот система пожаротушения. Чтобы отключить, надо либо сбросить провода питания, либо открутить датчик и на место его поставить. И опять же таки она возобновила свою работу. Если нажать, то опять все сработает. Еще раз напоминаю, насос работает только на 12 вольт еще. Так, можно отключить его отовсюду и подать просто на него не 24, а 20 вольт. Потому что 24 в любом случае будет много. Сейчас отключили мы его. Подаем напряжение. Вот он включился. Так, вот
Он работает. Просто будет наподобие стенда, что система пожаротушения работает и качает воду. Ах да, чуть не забыл, в комментариях писали про то, что если сработает система пожаротушения, то якобы зальет всю проводку и прочее. Нет, она не зальет всю проводку. Будет включаться аварийное освещение красное и будет полностью отключение электроэнергии. Так, наверное, сейчас я вам продемонстрирую работу GSM сигнализации и сделаю на нее обзор. Так, ну а теперь приступим к обзору сигнализации Sava Auto. Это GSM сигнализация, простенькая, которая просто посылает вызов на телефон и смс-уведомление. Такая вот сигнализация. Тут вставляется симка. Так, сейчас покажу, что идет в комплекте. В комплекте у нас идет инструкция по быстрому старту. Так, и куча проводов. Сейчас все расскажу, покажу. Так, приходит на телефон уведомлялки. Так, нужно убавить. Первый кабель это у нас микрофончик. Он подключается вот сюда. Дальше кабели светодиод подключается вот сюда. И вот такой вот провод. Сейчас распутываем его. Секунду. Так, подключаем провод. Тут идет у нас плюс-минус, сигнал о тревоге и управление какими-либо устройствами с помощью смс. Их я не буду показывать. Так, сейчас подключим плюс-минус и включим нашу сигнализацию. Нужно подать на нее 12 вольт. Так как это автомобильная сигнализация, она оповещает о низком заряде аккумулятора и о отключении питания. Соединили сигнализацию. Светодиод мигает. Берем наш телефончик. Открываем вызовы, находим. Предварительно по списку из инструкции вбиваем контакты в эту сим-карту, которая там стоит. Набираем. Ждем, пока инициализируется сим-карта. Все, у нас инициализировалась сим-карта. Выключилась она с сигнализации. Сбрасываем. Сигнализация сейчас находится в неактивном состоянии. И пришла смс как раз таки, что у нас подключилось обратно питание. Написано восстановление аккумулятора. Сейчас фокусироваться не хочется. Вот, восстановление аккумулятора. Так, теперь включим данную сигнализацию. Включается она очень просто. Набираем. Сейчас сигнализация сбросит нас. Все, сигнализация включилась. Светодиод мигает. Так, делаем умышленную тревогу. Чтобы сделать тревогу, нам надо подать плюс на тревожный контакт. Подаем плюс. Удерживаем. Часть сигнализации нам наберет. Вот она нам набирает. Принимаем вызов, она тут же сбрасывает. Вот она сбросила сама. Сейчас она нам перезванивает, и мы можем слушать обстановку вокруг этой сигнализации.
Вот она нам перезвонила. Ставлю громкую связь. Вот поднес микрофон. Можно сбросить. Так. А также есть функция управления данными каналами, но это через смс-команды. Они сейчас у меня никуда не подключены. Также можно заказать обратный звонок. Это делается через смс. Отправляем на нашу сигнализацию цифру 3. И сейчас придет обратный звонок нам с сигнализацией. Мы сможем слушать, что происходит. Данную сигнализацию планирую использовать в умном доме как систему оповещения. Ждем, пока он... Вот он нам набирает. Принимаем вызов. Сейчас специально отодвину. На микрофон. Вот Сейчас я говорю через сигнализацию. примерно вот так вот. Я стою на расстоянии где-то метр. Слышно очень хорошо, микрофон очень чувствительный. Так что проблем совсем не будет. Так, также светодиод у нас сигнализирует. Сейчас уберем сигнализацию. Так. Сбросили нашу сигнализацию. Так. Теперь надо набрать на сигнализацию и убрать ее с режима охраны. Набираем. Все, она убралась с режима охраны, сбросила нас. Все. Такая вот сигнализация. Сова Авто. Она может соединяться как с пультом центральной охраны, так как работать, как и у меня, только с мобильным телефоном. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пока.